О самых заметных сегодняшних событиях вы узнаете из материалов наших корреспондентов. Вы смотрите итоги дня в студии. Валерия Наумова. Здравствуйте. Коротко о темах. Оставила свой след в истории республики. В перинатальном центре состоялась торжественная выписка миллионной жительницы Якутии. Внедрение и использование инновационных технологий в деятельность органов власти Якутии внедрят искусственный интеллект. Изменение климата и динамика мерзлоты. Всероссийский научный и молодежный геокриологический форум стартовал в Якутске. Почему эта тема так важна для нашего региона? Летний зной заставляет искать места, где можно охладиться. Для одних местом отдыха в жару становятся городские фонтаны. С ними ознакомился наш корреспондент. Ценная, увлекательная и богатая история развития бокса республики. В столице региона прошла презентация книги «История бокса Якутии». Уголовное дело по факту вооруженного мятежа прекращено, сообщает Центр общественных связей ФСБ. В ведомстве отметили, что основанием для прекращения стали материалы уголовного дела. Установлено, что его участники 24 июня прекратили действия, непосредственно направленные на совершение преступления. С учетом этого и иных имеющих значение для расследования обстоятельств, следственным органом 27 июня этого года вынесено постановление о прекращении уголовного дела. Напомним, что 23 июня Национальный антитеррористический комитет сообщил, что в связи с заявлениями от имени главы группы «Вагнер» Евгения Пригожина ФСБ возбудило дело о призывах к вооруженному мятежу. По факту гибели двухлетнего ребенка в городе Нейрюнгри проводится процессуальная проверка. Сегодня, 27 июня, в следственные органы Следственного комитета России по республике поступило сообщение о гибели двухлетнего ребенка при падении из окна квартиры, расположенной на 6-м этаже жилого дома в городе Нейрюнгри. По данному факту начата процессуальная проверка. Предварительно установлено, что мальчик взобрался на подоконник открытого окна с помощью стоящего неподалеку детского автомобиля и не удержался. По результатам проверки будет принято решение в соответствии с уголовно-процессуальным законодательством. Правительство России направит еще почти 1,5 миллиарда рублей на бесплатные лекарства, медицинские изделия и лечебное питание для льготников. Такая социальная услуга предоставляется инвалидам, в том числе участникам Великой Отечественной войны, детям-инвалидам и чернобыльцам. Потребность в конкретных лекарствах и медицинских изделиях для каждого человека определяет его лечащий врач. Ранее правительство проиндексировало сумму, на которую льготники могут получать лекарства, медицинские изделия и лечебное питание. Решение потребовало дополнительного финансирования. Глава Якутии совершил очередной объезд столицы республики совместно с мэром города Евгением Григорьевым. Так, первым объектом стала школа номер 26, где строят пристрой на 315 мест. Также параллельно идет капитальный ремонт основного здания школы. Далее состоялся осмотр капремонта улицы Пояркова. Начиная от улицы Дзержинского до улицы Октябрьской идет замена дорожного полотна. Параллельно идут работы по благоустройству карманов, парковок и тротуарных дорожек. Объем работы составляет 25 тысяч квадратных метров. Еще одним пунктом объезда стал многоквартирный дом по адресу Лермонтова, 60 по благоустройству дворовых территорий. В этом году запланировано провести ремонт 38 квартирных домов. Ведем пристрой, у нас школа задышит совсем новой жизнью. Это раз. Второй объект, мы посетим капитальный ремонт улицы Пояркова. Там, значит, начиная от улицы Дзержинского до улицы Октябрьского у нас идет полноценная замена дорожного полотна по благоустройству дворовых территорий. В этом году у нас запланировано проведение ремонтов по 38 адресам многоквартирных домов. Миллионному жителю вручили 1 миллион рублей. В Национальном центре медицины состоялась торжественная выписка миллионной жительницы Якутии. Поздравить семью пришли близкие и гости. Новорожденная и роженица чувствуют себя хорошо. Подробнее о семье Ануфриевых смотрите в следующем материале. Родители назвали дочку якутским именем Саина. Имя произошло от слова «саин», которое переводится как «лето». Девочка появилась на свет 23 июня в 2 часа 47 минут, весом чуть более 4 килограммов, длиной 56 сантиметров. В семье Ануфриевых Саина вторая дочь. Гаврил и Арина живут в Мирном. 15 лет назад молодые люди переехали в алмазную столицу. В тот же год они познакомились и связали свою жизнь браком.
Оба работают в алмаздобывающей промышленности в компании «Алроса». Новость о том, что пара стала родителями миллионной жительницы, была неожиданностью. Слава богу, у нас все хорошо, и у меня все хорошо. Ребенок растет, крупненькая. Вообще даже не знала, что, оказывается, должен был родиться миллионный житель Якутии. Вообще даже не предполагала. Вообще даже не думали, что может такое случиться, не представляли себе. Просто думали, лишь бы все хорошо, все благополучно получилось, вышло бы, да. И тут поздравили, позвонили, и для нас это было очень-очень большим удивлением и счастье такое. Да, я очень мечтала о сестренке уже очень давно. Очень обрадовалась, когда она появилась. Была в шоке. На выписку пришли родственники, близкие и гости. Семье вручили сертификат республиканского целевого капитала «Дети столетия» на сумму 100 тысяч рублей, а также сертификат на предоставление регионального материнского капитала на сумму 232 тысячи рублей. Сегодня республика – лидер по рождаемости на Дальнем Востоке и занимает по этому показателю 7-е место по России. Этому поспособствовала мера по поддержке материнства в виде целевого капитала «Дети столетия», действие которого продлили еще на 5 лет. Если говорить о статистике и сколько детей после того, как у нас дети столетия родились, вот, у нас в этом году родились более 5000 граждан, вот по данным июня. Большой подарок новорожденная Саина получила от Алмаз-Эргиен-банка. Миллионному жителю Якутии банк подарил сертификат на сумму 1 миллион рублей на образовательные цели. Общественный куратор Национального центра медицины «Первая леди Якутии» Людмила Николаева также поздравила семью с этим значимым для региона событием. Она поделилась, что для малышки ювелирами изготавливается эксклюзивный оберег. Марферина Алексеева, Илья Сыромятников, Якутск. На территории детского противотуберкулезного диспансера в фтизиатрии состоялось долгожданное открытие детской площадки, что в будущем поможет персоналу скрасить будни маленьких пациентов. Многие дети здесь находятся от 3 до 9 месяцев, поэтому в этот период очень важно создать для них благоприятные условия. На сегодняшний день по республике выявлено 14 больных туберкулезом детей, что ниже, чем в прошлом году на 30%. В прошлом году на меня с инициативой об установлении игрового комплекса вышли коллеги с НПЦ фтизиатрии, с детского противотуберкулезного диспансера, потому что у них есть хорошая территория, но не было игрового комплекса. Мы вместе с активистами партии «Единая Россия» обратились с призывом к нашим предпринимателям, к самим активным членам, и они собрали средства, чтобы можно было этот игровой комплекс здесь установить. Найти работу мечты якутянам вот уже более 5 лет помогает компания «Алроса». В рамках проекта «Местные кадры в промышленность» в «Алроса» за эти годы трудоустроилось более 12 тысяч жителей Якутии. И сегодня главный работодатель региона продолжает работу в этом направлении. Подробнее в следующем материале. С 2018 года «Алроса» совместно с Государственным комитетом занятости населения Якутии успешно реализует приоритетный проект республики «Местные кадры в промышленность». Только за прошедший 2022 год в группу «Алроса» трудоустроились более 4000 якутян. И сегодня в компании определен вектор развития и подготовки кадров по направлениям горных и подземных работ, а также транспортного обеспечения. Компания «Алроса» является лидером и одним из лучших участников реализации проекта «Местные кадры в промышленность» по количеству трудоустройства среди местного населения, по количеству прохождения стажировок среди молодых кадров и специалистов, и лидер по количеству трудоустройства безработных, которые прошли профессиональное обучение. И сегодня в компании «Алроса» работает ни много ни мало более 30 тысяч человек. Это уникальные люди, специалисты, которые работают добросовестно в непростых условиях Крайнего Севера. Активист, спортсмен и отличный специалист Виктор Соколов пришел в «Алроса» осознанно. Важным критерием для него стали не только лучшие условия труда, но и перспективы роста и возможность развиваться. Родился Виктор в Чурапчинском Улусе. По образованию специалист по технологии обработки драгоценных камней и металлов. «Алроса» – это всемирная компания по добыче алмазов и занимает самые лидирующие позиции. Есть перспектива роста
Я выбрал данную профессию, потому что наша республика занимает лидирующие позиции по добыче алмазов. Я думаю, что это перспективное направление для нашей молодежи. Для компании важно не только трудоустроить перспективных специалистов, но дать им интересную работу с достойным заработком. Именно поэтому «Алроса» всегда активно принимает участие в ярмарках вакансий и с радостью приветствует в своих рядах новых, целеустремленных и активных работников. И Всероссийская ярмарка трудоустройства «Работа России» «Время возможностей» не стало исключением. В дни проведения ярмарки по всей республике более 200 организаций представили 13 тысяч вакансий. У нас представлены, что называется, на любой вкус, свыше 13 тысяч вакансий в региональной базе на сегодняшний день. Из них 2/3 – это, конечно, промышленная отрасль, которая на сегодняшний день испытывает дефицит в кадрах. Поэтому очень много компаний представлено, наших участников проекта «Местные кадры в промышленность». Я хочу напомнить, что по итогам первого квартала мы побили новый исторический рекорд. Было трудоустроено 3500 жителей Якутии в промышленной компании, участники проекта. И я очень рада, что сегодняшние ярмарки они широко представлены. Надеюсь, за полугодию будет результат еще выше. Проект «Местные кадры в промышленность» продолжает развиваться с целью привлечения незанятых якутян на работу в крупные добывающие предприятия Якутии, которые играют ключевую роль в сокращении безработицы. И крупнейший работодатель в лице «Алроса» сегодня стал стратегическим партнером республики в решении этих задач. Юрий Осипов, Марина Захарова, Мария Кардашевская, Иван Сорокаумов, Семен Афанасьев, Якутск. На днях в Якутском колледже культуры и искусств состоялось торжественное вручение дипломов выпускникам заочного отделения. Всего в этом году образовательные учреждения оканчивает 59 выпускников. Это и специалисты народного художественного творчества, музыкального искусства и социальной культурной деятельности. Для новых абитуриентов набор в этом году традиционно пройдет в августе месяце, а для тех, кто захочет поступить после 9 класса, будут ждать творческие испытания. В этом году наше образовательное учреждение оканчивает 59 выпускников. Это специалисты народного художественного творчества, музыкального искусства и социальной культурной деятельности. Ну, многие ребята к нам поступают после 9 класса, и они, соответственно, продолжат свою образовательную деятельность в стенах высших профессиональных образовательных учреждений. На сегодняшний день наш колледж совместно сотрудничает с такими учебными заведениями, как Казанский институт культуры, Восточно-Сибирский институт культуры, Арктический государственный институт культуры, ну, с многими ведущими образовательными учреждениями в сфере культуры и искусства. Транзакционный бизнес вместе с «Газпромбанком». В Якутске прошла конференция «Транзакционный бизнес лицом к клиенту», которая была организована Якутской дирекцией по развитию бизнеса филиала «Газпромбанк Дальневосточный». Спикерами данного мероприятия выступили эксперты головного офиса банка, готовые ответить на запросы клиентов предложением инновационных и технологичных решений. Конференция прошла 22 и 23 июня. В первый день были приглашены более 40 представителей органов исполнительной власти. А во второй день конференция была проведена для 80 крупных корпоративных клиентов. Вместе с экспертами были обсуждены прогнозы, основные тенденции развития экономики и, разумеется, основные моменты транзакционного бизнеса, востребованность его продуктов и решения для эффективного управления ликвидностью. Но наши решения позволяют компаниям более качественно и более эффективно управлять своими денежными средствами, своей ликвидностью, планомерно проводить платежи. И мы действительно понимаем, насколько это важно для компаний. И действительно для «Газпромбанка» очень важно быть близко к своим клиентам. Поэтому мы приезжаем сюда, мы приезжаем в регионы, слушаем запросы наших клиентов и стараемся разрабатывать наши решения в соответствии с потребностями локальных компаний и отвечать на новые вызовы и новые вопросы, которые задают нам компании. И таким образом, вкладываясь в технологии, мы предлагаем те решения, которые в наилучшей степени решают потребности существующего бизнеса. В наше время особенно актуально, чтобы платежи проходили своевременно. Важно также научить клиентов, как эффективно использовать время и ресурсы компаний. «Газпромбанк» в рамках конференции ознакомился с решениями, отвечающими на все потребности клиентов. Расчетно-кассовое обслуживание, эквайринг, онлайн-инкассация, обслуживание наличной выручки, банковское сопровождение контрактов, система быстрых платежей. И это лишь немногое, что «Газпромбанк» готов предложить. Линейка продуктов транзакционного бизнеса гораздо шире. Транзакционный бизнес – это прежде всего услуги банка, направленные на обеспечение расчетов
клиентов. Это расчетно-кассовое обслуживание, открытие счетов, конверсионные операции, дистанционное банковское обслуживание, услуги инкассации, валютный контроль. Все вышеперечисленные продукты – это простые и стандартные транзакционные услуги. Однако мы сегодня пригласили в Якутск руководителей транзакционного блока «Газпромбанка» с целью ознакомить наших клиентов не только со стандартными продуктами, но и сделать акцент на нестандартных продуктах и тем самым предложить новые решения для бизнеса. Для «Газпромбанка» большое значение имеет продвижение транзакционных сервисов именно в регионы. Компания очень быстро развивается, и для них востребованы инновационные решения, позволяющие более эффективно управлять холдингами. «Газпромбанк» со своей стороны готов предложить именно те инструменты, которые для компании будут востребованы и интересны. Банк традиционно будет и дальше проводить семинары, конференции с целью популяризации продуктов на рынке банковских услуг. Марина Захарова, Георгий Григорьев, Дилустан Иннокентьев, Якутск. В деятельность органов власти Якутии внедрят искусственный интеллект. Сбербанк и правительство региона организовали дизайн-сессию по искусственному интеллекту. По ее итогам разработают предложения по цифровой трансформации региона в различных сферах. Подробности в сюжете Марии Кардашевской. Искусственный интеллект активно развивается во всем мире. Применение его в таких приоритетных сферах, как образование, медицина, городская среда и других, способно улучшить качество жизни якутян. Именно с такой целью организована дизайн-сессия AI-технологий в Республике Саха-Якутия. Скорость этих изменений и внедрения технологий во все сферы жизни, она будет с каждым днем только увеличиваться. И нам всем важно этот тренд поймать, чтобы чтобы мы вместе мчались на этом скоростном поезде. Именно для этого мы здесь. Это первый момент. Второй момент, почему мы здесь, потому что Республика Саха-Якутия является реальным лидером в этом направлении среди регионов России. Якутия уже давно и успешно внедряет AI-технологии в повседневную жизнь якутян. Это поможет Якутии укрепить лидирующие позиции в целом ряде значимых направлений. Об этом в ходе сессии заявил глава республики Айсен Николаев. У нас хорошие достижения в медицинской сфере. Мы прекрасно все знаем про пример компании Сайберы, которая как раз на основе искусственного интеллекта сегодня сделала один из лучших продуктов в Российской Федерации по диагностированию тех или иных заболеваний. Есть у нас хорошие достижения в области вопросов безопасности. Уже сегодня используются разработки по определению лиц, так называемых, в таком потоковом видео у нас здесь в республике с использованием систем искусственного интеллекта. Работа на дизайн-сессии проходила в проектных командах. Каждая рассматривала возможности применения технологий искусственного интеллекта для решения инфраструктурных задач региона. Дочерняя компания Сбербанка «Сбербизнес-софт» представила систему «Сберсканер», которая преобразует изображение в текст. То есть она использует искусственный интеллект для того, чтобы распознать разного рода документы, бухгалтерские отчетности, паспорта, водительские удостоверения, договора. То есть она разгружает как раз-таки работу и именно такого офисного сотрудника, да, может оцифровать большие данные, которые у вас на бумаге, да, и создать на этом базу. Сбер является центром компетенции в области развития искусственного интеллекта и занимается внедрением интеллектуальных технологий на федеральном уровне. Корпорация с полной ответственностью подходит к развитию регионов и повышению уровня жизни их населения. Мария Кардашевская, Татьяна Филиппова, Илья Сыромятников, Якутск. Криогенные процессы Центральной Якутии в последние годы все больше и больше волнуют сообщество ученых. Современные ученые-мерзлотоведы проводят всевозможные изыскания на территории нашей необъятной республики, пытаясь объяснить явление вечной мерзлоты. Почему эта тема так важна для нашего региона и с какой целью ученые из года в год продолжают проводить геокриологические исследования, знает Надежда Саханская. Доступным языком объяснить, как устроена и почему важна многолетняя мерзлота – вот основная цель современных ученых-мерзлотоведов. В Якутске стартовал 7-й Всероссийский научный молодежный геокриологический форум. В рамках трехдневной конференции запланированы доклады не только отечественных исследователей, но и ученых из стран СНГ. Каждый год форума задает тренд на тематику научно-исследовательских работ. Много докладов по изменению климата, допустим, как он влияет на мерзлоту, при изменении мерзлотных условий, как в совокупности этих всех факторов, как влияет на инженерные сооружения.
Например, 203-й микрорайон в Якутске вызывает большой интерес в изучении климата. Жилые дома и постройки, расположенные в этой территории города, возведены таким образом, что здесь возможно строительство домов на основе стеклопластиковых опор. Стеклопластиковые опоры не корродируют. Производство, конечно, как и любое производство, имеет свои особенности, но отвечает требованиям экологической безопасности. Впрочем, такие перспективные изыскания у многих коллег в научном сообществе вызывают сомнения. Как можно оценить динамику мерзлоты по 140 точкам, там еще примерно 50% в одних и тех же ландшафтах, не учитывая крупных городов? Помимо очных докладов, на которых разгораются самые жаркие нешуточные споры, в коридорах Института мерзлотоведения также представлена и постерная сессия. Это доклады, собранные не только со всей страны, но и ученых стран зарубежья, которые также рассказывают о изучении мерзлотоведения. После докладов уже в начале июля ученые отправятся в полевые условия, где путем эвристического и эмпирического методов они будут изучать изменения климата, вести динамику мерзлоты на местах, а также проведут обширное исследование, связанное с образованием булгуняхов в нашей республике. И представьте себе, всех этих масштабных исследований могло вовсе не состояться, если бы не шахта Шергина. Расположенная на территории Якутска, она дала начало изучению криолитозоны на территории нашего региона. Здесь было доказано существование вечной, уже многолетней мерзлоты, которая имеет огромное значение для нашей республики. Надежда Саханская, Семен Афанасьев, Якутск. Пришедший в Якутск летний зной все чаще заставляет жителей города искать места, где можно охладиться. Для некоторых спасением становится даже не работающий еще официально городской пляж, а для других местом отдыха в жару становятся городские фонтаны. С архитектурными оазисами столицы знакомился Петр Лукин. Площадь Орджоникидзе давно стала одним из самых узнаваемых мест Якутска. Во многом благодаря фонтану, радующему горожан круглый год. Зимой благодаря почти сказочной иллюминации, а летом это место притяжения для всех, кто желает охладиться в зной. Высота купола фонтана 8,5 метров, а его диаметр составляет 13 метров. И самое удивительное, почти все коммуникации фонтана спрятаны под землей. Все техническое обслуживание фонтана происходит здесь, под землей. Сюда заходят механики и регулируют подачу воды, чистят форсунки и другие оборудования. Вот уже более 10 лет обслуживанием фонтана занимается компания «Альфа-Ранг». В их полномочия помимо стандартной уборки, чистки системы, замены воды и установки насосов входит также и управление напором и струями воды. Как отмечают специалисты, почти у каждой струйки свой выверенный алгоритм движения и направления. За это время нам удалось обслуживать все фонтаны города Якутска. К ним относятся, фонтан на площади Орджоникидзе, фонтан на сквере Тружеников тыла. В течение года, летнего периода, до осени, до 31 августа его обслуживаем. В обслуживание входит в основном это чистка. Причем фонтаны для Якутска не редкость. Помимо двух главных городских, есть также фонтаны на озерах Щорса и Теплом. Также в городе можно найти настоящие артефакты фонтанной архитектуры, брошенные или неработающие фонтаны во дворе ЗАГСа, около цирка и даже во дворах многоквартирных домов. Один из них накаливается 1/1. Специалисты отмечают, все эти фонтаны объединяет одно – купаться в них категорически запрещено, несмотря даже на сильную жару. На балансе это фонтан на площади Орджоникидзе и фонтан Труженики тыла. На сегодня, у нас обслуживающей организацией является ООО «Альфа-Ранг», которые непосредственно запускают эти фонтаны и содержат на протяжении всего сезона. Конечно же, в фонтанах нам купаться нельзя. Во-первых, это простудиться возможно, да. Во-вторых, это, конечно же, у нас всякие разные опасные заболевания можно прицепить. Сегодня все больше фонтанов появляется во дворах многоквартирных домов и разных районах Якутска. Из последних ярких примеров двор на 203-м микрорайоне и микрорайон Прометей. Там эти архитектурные элементы уже давно стали местом отдыха гостей и жителей Якутска. Петр Лукин, Семен Симонов, Якутск. Успехов на ринге. 27 июня прошла презентация книги «История бокса Якутии». Автором-составителем выступил Родион Кривогорницын, ранее издавший такие книги, как «История спортивных игр Дети Азии», «История спортивной борьбы» и «История развития физкультуры и спорта Мегина Кангаласского Луса». Книга была издана по заказу Федерации бокса Республики. Существенную поддержку оказала Федерация бокса
России в лице генерального секретаря Татьяны Кириенко. 2 тома, более 1000 страниц с использованием материалов газет и документов Национального архива погрузят читателей в ценную, увлекательную и богатую историю развития бокса республики. Книга идет в хронологическом порядке, начиная с 1956 года, когда был проведен первый официальный чемпионат республики, Якутской автономной республики, и охватывает 2022 год. То есть отражается вся 66-летняя история развития данного вида спорта. В книгу включены все наши прославленные боксеры, начиная с первого мастера спорта Советского Союза Артема Никифорова и заканчивается 22 годом это выступлениями Георгия Балакшина в 2008 году и Василия Мигорова, его победой на чемпионате России. На сегодня у нас все, но мы продолжаем следить за событиями. Оставайтесь с нами.